В игре Battlefield 1942 я много раз видел, как игроки из гранатомета сбивают самолет. Это очень сделать непросто, и я за 5 лет знакомства с этой игрой много раз пытался это повторить. Не помню, чтобы мне это получалось. Я решил попробовать это сейчас, записать все попытки мои на видео, и, возможно, на карте битвы за Британию мне это получится. Итак, смотрим. Ну все, иди сюда. На! Да нас. Есть! Есть!